Мария закричала и бросилась искать врача. Под простыней оказался огромный живот Джейн. Судя по всему, она была беременна. В тот момент, когда медсестра вошла в палату, у пациентки как раз начались схватки. Узнав эту новость, все работники больницы были в шоке. Как это возможно? Никто не мог понять, почему о таком состоянии девушки никто ничего не говорил столько времени. Врачи срочно провели операцию, и им удалось извлечь на свет хрупкого ребенка. Несмотря на небольшой вес малышки и ее слабое состояние, прогнозы были вполне оптимистичны. Когда прошло первое потрясение, Мария, ни секунды не сомневаясь, связалась с полицией, так как было очевидно, что какой-то негодяй воспользовался беспомощным состоянием Джейн. Власти немедленно начали расследование, и об этом случае вскоре узнала общественность. История вызвала невероятную реакцию. Испуганные всей этой ситуацией и общественным резонансом, руководство клиники решило отключить пациентку от систем жизнеобеспечения, а ее ребенка, о котором пока заботилась Мария, передать соцслужбам. Это было несложно сделать, так как мать девушки уже умерла, а отец еще несколько лет назад ушел из семьи и уехал в другой город. Затраты на поддержание жизнедеятельности девушки к этому времени возлагались в основном на больницу и сотрудников, которые все так же несколько раз в год собирали деньги. Узнав о решении отключить девушку, Мария стала резко возражать, а потом, плача от отчаяния, бросилась в палату бедной девушки с ребенком в руках и стала молить ее о том, чтобы та очнулась. Когда в палату вошли врачи, чтобы отключить девушку от аппарата, поддерживающего ее жизнь, Мария в последней безнадежной попытке вызвать хоть какую-то реакцию Джейн положила ей на грудь ребенка. Когда женщина почувствовала его тепло и услышала плач, ее глаза наконец раскрылись, и бедная девушка очнулась не просто взрослой женщиной, а матерью маленькой девочки. Это было очень сложно принять девушке, только что пробудившейся после долгого сна. «У меня нет дома, моя мама умерла, я понятия не имею, как заботиться о ребенке», сказала девушка в растерянности, немного осознав, что происходит. Мария, которая за это время успела полюбить девушку, как свою дочь, успокоила ее, сказав, что позаботится и о ней и ее малышке. После проведенных тестов ДНК оказалось, что отцом девочки был один из врачей клиники, который больше всех денег жертвовал на то, чтобы поддерживать жизнь девушки в больнице. Он пытался откупиться, используя свои огромные связи и деньги, но благодаря Марии, которая ни на минуту не сдавалась, требуя справедливости, он получил срок, а его семье пришлось выделить приличное содержание для Джейн, чтобы она и ее ребенок ни в чем не нуждались. Спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал, где вы найдете еще много интересного, а также ставьте лайки и пишите комментарии, что думаете по поводу этой истории.